Вселенная вздыхала, наблюдая за злобой и за глупостью людей. Они делили земли, невзирая на то, что нет у них земли своей. Мы гости, нас пожить сюда пустили. Останутся и реки, и леса, а мы уйдем, как будто и не жили, смеялись век над нами небеса. На что мы тратим жизнь? Зачем все это? Воюем, чтоб кого-то победить, а в душах стало слишком мало света. Ведь ненавидеть проще, чем любить. А люди снова мнят себя богами, и судьбы посторонние вершат, оплачены кровавыми деньгами умы людей, что запросто грешат. Опомнитесь, оставьте в одиночку политиков, решивших воевать. Пусть сыновья воюют их и дочки, а мы давайте миром все решать. Давайте будем капельку умнее, чем те, что все за деньги продают. Кому нужны ничтожные идеи, что у детей забрали мир, уют? Давайте для детей оставим место в своих сердцах, в умах, в душе своей. Им с нашей войной темно и тесно. Мы стали не похожи на людей. Вселенная, леса, поля и реки, любимых рук, бесценное тепло, вот это не купить, увы, в аптеке. Давайте жить во благо, не во зло. Не порти то, что Богом создавалось, и человек ведь – дело рук Творца. Сердец так много искренних ломалось от пуль, измен и острого словца. Остановитесь, хватит разрушений, судить намного проще, чем простить. Не тот, кто создает ракеты, гений, а тот, кто научился жизнь ценить.